С чего начинается родина? С того места, где ты родился, учился, обрел настоящих друзей. Мой родной город – Котлас, и я люблю его за милые улочки, зеленые парки, отзывчивых людей. С каждым годом Котлас все больше и больше разрастается. Здесь появляются новые дома, торговые и развлекательные центры. И это не может не радовать. Я люблю свою маленькую, старую и такую уютную школу, где работают такие отзывчивые люди, где учатся мои любимые друзья. В школе меня научили не только читать и писать, но и дружить, не сдаваться, преодолевать свои трудности, да и просто любить свою родину. Когда я вырасту, выучусь, то обязательно вернусь в родной Котлас, чтобы сделать его еще лучше.